Облицовка камина диким камнем. Как правило, любая работа начинается с подготовки основания. Здесь камин был отшлифован алмазной чашкой по бетону, полностью обеспылен при помощи пылесоса и отгрунтован грунтом глубокого проникновения. Далее весь камень был тщательно вымыт жесткой щеткой и высушен. Перед облицовкой камина я делаю раскладку камня на полу. После зарезаю углы и начинаю приклеивать камень. Просто переношу картинку с пола на стену. Начинаю приклеивать камень от угла и в процессе корректирую раскладку на свое усмотрение. В некоторых местах подгоняю один камень под другой при помощи болгарки. При укладке я использую крестики 5 мм. Это минимальная толщина шва в некоторых местах. В процессе камень постоянно моется, не допускается высыхания клея на нем. Камень должен быть чистым. На следующий день вытаскиваются крестики, чистятся швы, где это необходимо. Я удалил 2 верхних камня, потому что мне не понравилось, как они смотрелись в общей картине. И опять же, весь камень моется щеткой, потому что где-то что-то, какое-то пятнышко от клея осталось. И моются швы обязательно. На данном примере я расскажу, как делаются углы камина. На угол направляю луч лазерного уровня. По нему делаю метки на камне. По этим меткам разрезаю камень и зарезаются углы по 45 градусов. После отрисовываю карандашом контур камня и по нему подбираю следующий. Внешние углы слегка закругляю, чтобы они не были острыми и красиво смотрелись.
Самая ответственная работа – это затирка швов камня. Делаю я ее тем же клеем, на который приклеивал. При помощи кондитерского пакетика заполняю швы, затем их разглаживаю и смываю излишки клея с камня. На следующий день обильно смачиваю швы и начинаю делать красивый шов. Снимаю верхний белесый слой клея и формировать гладкую равномерную поверхность в швах. Yeah, here we go for the 100th time. Hand grenade pins in every line. Throw them up and let something shine. Going out of my fucking mind. Filthy mouth, no excuse. Find a new place to hang this noose. String me up from atop these roofs. Knot it tight so I won't get loose. Truth is you can stop and stare. Run myself out and no one cares. Dug the trench out, lay down there with a shovel up out of reach somewhere. Yeah, someone pour it in. Make it a dirt dance floor again. Say your prayers and stop it out when they bring that chorus in. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. Just to throw it away, just to throw it away. I bleed it out. Go, stop the show, choppy words and a sloppy flow. Shotgun opera, lock and load. Cock it back and then watch it go. Mama help me, I've been cursed. Death is rolling in every verse. Candy paint on his brand new hearse. Can't contain him, he knows he works. Fuck this hurts, I won't lie. Doesn't matter. И вот последняя помывка камня. Мою уже жесткой щеткой, хорошо и тщательно, чтобы ни пылинки не было на камне. Тщательно все вымываю еще раз. Подрезаю скотч, снимаю пленку и все готово. Красота!